Теперь некоторые рекомендации по тому, чтобы все-таки находить в своем бюджете возможности сохранять деньги, но ну, так, чтобы это было комфортно, да? чтобы уровень жизни не понижался, а оставался на том же -то уровне. Итак, все, особенно женщины, знают пользу от того, чтобы ходить в магазин со скидкой, правда? Потому что ну, вам наверняка знакома ситуация. Так, нужно купить молоко, колбасу, хлеб и сметану, идем в магазин, приносим два пакета, а колбасу и сметану не купить. Правда? Поэтому что нужно использовать? Список. Список написали, одеваем шоры, да? идем в магазин и покупаем то, что нам нужно. Это получится не сразу, но как вы считаете, сколько экономии принесет работа со списком? Ну, покупки со списком. Сколько процента. Мы очень много, и плюс нужно ходить в магазин, не на голодный желудок. Абсолютно верно. Вот видите, как интуи интуиция подсказывает женщинам, это у меня следующий пункт по поводу головного желудка. Вы сейчас увидите, так и а есть. Да? да, но вот по поводу списка. Сколько, как вы считаете, сколько экономия составит бюджета, если вы будете по списку покупать? Половину. До 50% можно сэкономить. Дальше, то, что, то, о чем вы говорите, не ходите на головный желудок. Маркетологи, да, те люди, которые управляют нашими желаниями, они в магазине так все расставляют, что вы пришли за булочкой, да, а уйдете с целой тележкой, и все так, как нужно, и там, где нужно. А самое первой необходимости, да, там, молоко, сыр, это в конце магазина. Для того, чтобы вы пока идете, чтобы вы успели еще набрать на Дальше, если вы уже научились работать со списком, да, пишите список, идете в магазин. Пришли в магазин не на голодный желудок, да, но искушение есть все-таки что-то там нахватали, вот так вот не глядя, что-то там схватили все положили в корзинку и понимаете все-таки, дома вы поймете, что это ну, не то, не то, что нам нужно было это возможно еще испортится, потому что еды много и так далее какую сделать еще перепроверку? кошелек, Делайте вот такую карточку, картошку, и бумажку и пишите, мелким шрифтом пишите когда вы вот уже подошли к кассе, да, уже стоите с корзиной есть то, что нужно, а то, что не нужно. Открывайте кошелек, там, чтобы подготовиться к деньгам. О, смотрите записка. А в записке написано. Тебе это нужно. <свят> нужно. Прочитали, закрыли. Ну, делайте вид, что не заметили. Открывайте еще раз. А там более крупным шрифтом написано фраза. Тебе точно нужно это покупать даже если эта фраза не помогла третий раз когда вы уже стоите возле кассы там более крупным красным шрифтом написано ты абсолютно уверена что тебе нужно это покупать Мама. не с первого раза да? но ну, может быть со второго-третьего вы научитесь делать. почему? управление личными финансами это не щелчок пальцами. нас этому в школе не учили мы к этому приходим в 30-40 и больше лет. Но если этим не пользоваться, то мы будем прозевать. И просто ходить концы с концами. Все из вас учились писать. А сейчас вы пишете свободно, правда? Так, у нас музыкальная пауза. Сейчас вы пишете все свободно ручкой, правда? Может быть, даже закрытыми глазами могли бы писать. Но в детстве вы же когда-то этому учились. Вспомните, вы выводили каждую букву, а потом соединяли в слоги, а потом в слова. И на это уходило как минимум 3-4 месяца, правда? И только сейчас вы этим свободно владеете. Это уже ваш навык. То же самое касается управления личной финансами. Используя вот эти вещи, о которых мы сейчас с вами говорим, хотя бы 3-4 месяца, даже не все, вы потом это будете делать на автомате и будете только удивляться, как это так получилось, что у нас есть сейчас и на это, и на это какие-то новые источники появляются с того слова. Следующее. Покупки оптом. Скажите, сколько можно сэкономить, если покупать не каждый день не в магазин, да? Понятное дело, есть там скоропорт, еще сфер, там молоко и так далее. А хотите раз в день или, или, или там, раз или два в месяц сколько, сколько экономит? 15-20% мы сэкономить. Я вам скажу больше. Сейчас есть большие сетевые магазины, там, мегамаркет и так далее. Вы делаете в интернете заказ, и вам привозят эту Вам не нужно ехать, тратить на дорогу, тратить на деньги. Там все цены есть. Вы выбрали то, что вы хотите. Вам все привезли. Если там до определенной суммы, то доставка может быть стоить каких 30-40 лет. Если от определенной суммы, то это будет вообще бесплатно. Далее скидки. Да, непосредственно фактический инструмент для того, чтобы значит, сэкономить сохранить. Не сэкономить. Сэкономить это плохое слово. Это значит кушать где-то себя, да, чего-то лишиться. Мы используем слово оптимизация. Сделать так, чтобы было хорошо, но при этом еще больше денег осталось с дохода, даже если он не Итак, скидки. Сколько можно, какие скидки вообще существуют, то сколько процентов? бывает дуря. Бывает. А вот когда не дурят, сколько, сколько скидки бывает? До 70%. 70%. До 70% можно снимать. Как да, проверить? Да? Во-первых, когда мы идем в магазин, нужно уже иметь собственное какое-то ощущение, представление, а за сколько я эту вещь готов заплатить. Да? Если эта цена мне подходит, то такая разница будет. Мне подходит цена. Правильно? А другая, с другой стороны, можно просто пройтись и посмотреть. Какие цены в других магазинах? Я вам приведу несколько примеров. Эту рубашку я купил две недели назад. 5-6 раз дешевле, чем в других магазинах. Вот так получилось, что в этом магазине была скидка. Рядом, в одном торговом центре, подобные магазины, абсолютно такой же стиль рубашки, такая же расцветка. 5-6 раз дороже. Это реально. Это реально. Поэтому используем скидки. Интернет-магазины. Слышали это? Сейчас это уже абсолютно не новость. Когда-то это только начиналось. Можно купить дешевле. Почему? Потому что в интернет-магазинах нет больших арендных площадей. Например, Фокстрот или Дран. огромные огромной площади в центре снять, оплатить охране, оплатить и так далее. Куча персонала. В интернет-магазинах та же техника. У тех же поставщиков, но дешевле. Гарантия та же. Поэтому используем интернет-магазин. На 25% можно дешевле. Сезонные скидки. Когда лучше покупать зимнюю одежду? В межсезонье. Абсолютно верно, в межсезонье. Летом можно найти только шубы. Шубы, они стоят э, довольно прилично. Все остальное, зимняя одежда, она продается в конце зимы. То же самое касается весенней, летней Все в конце сезона. Аукционы, слышали? На аукционах я, например, когда-то на аукционе мы будем телефон. Есть несколько претендентов, кто-то хочет отдать свою вещь да, и подешевле. На аукционе торгует, можно сказать, сэкономить в несколько раз. <соценно> далее. Купоны. Кто слышал о купонах? <соценно> купоны, купоны, купоны да, и так далее. Если вы заходите в интернет перед тем, как пойти купить какую-то услугу, да, там чистка лица, <соценно> или любой продукт, там, вещь какую-то, вы можете зайти в интернет и набрать салон лица. И вы найдете в том же, вот вы пришли бы в салон, да, на чистку лица. Он там стоит, она там стоит 300-400 гривен. Вы зашли на купон, вы купили ту же услугу за 150 гривен. Лишь ту же вещь. Используя купоны, покупки, вы экономите 15, 20 и более процентов. Далее когда лучше делать крупные Когда экономический подъем или когда кризис. Есть тут, тут, мы сейчас, тут мы сейчас только варианты набрасываем, но я уже расскажу, что правда. Есть один вариант в кризис еще. Но вариантов немного, да? Либо в кризис, либо в экономический подъем. Я вам приведу простейший пример. Когда-то мои родители покупали стенку она стоила 10 тысяч. Это были 90-е годы, это была сумасшедшая сумма для нас, но мы нашли на первый взнос и купили ее в рассрочку. Первый взнос мы был что это около тысячи. А знаете, когда мы оплатили остальную часть? Со следующей зарплаты отца. Началась бешеная инфляция, и он просто со следующей зарплаты оплатил. Хорошо так покупать? Конечно, хорошо. Смотрите, еще один живой пример. Мой товарищ в прошлом году купил в рассрочку квартиру. А, так получилось, что его зарплата выросла вместе с курсом э, валюты. Угу. Но рассрочка гривневая. И эта квартира ему досталась вдвое дешевле. Скажите, когда выгоднее покупать? В кризис или в э, экономический подъем? При том, что, смотрите, в кризис квартиры в полтора, в два, то и в несколько раз дешевле, дешевле. Да, по отношению к валюте, чем э, в экономический подъем. Неправда. Сейчас кризис. Да и возле нас строится дом, стоил 7 тысяч, сейчас сколько, как вы думаете? Абсолютно верно. Скажите, а те, кто... сейчас один метр купить 30 тысяч. Абсолютно верно. Но, а, смотрите, если мы... Перед, перед гривне... Скажем так перед кризисом, а не угадаешь. Да, не угадаешь. А если немножко интересоваться, то можно узнать, что кризисы идут с шагом 5-6 лет. Какой был последний кризис? 98 год. Ну, При... как бы, uh, сам, сам да. Самый экономический падение 2002, да, Вот я вам просто статистику говорю. 98 потом падение 2002, потом падение до 2007, -го -го. 2008 опять падение, через 5-7 лет, в 2014 году опять падение, да, в два раза. Можно посчитать эти а можно... Помните, как а, я можно уже войну... а можно войну просчитать? Нет, войну нельзя просчитать. Все учесть варианты мы не можем. Мы не можем учесть, там, например, варианты, что нападут инопланетяне. Понимаете, мы сейчас говорим о том, что наиболее масштабно то, что более доступно всем. Да? То есть то, что, а, -то я вещи... думаю, что разговор о квартире не выступит в этой аудитории. Ну, я это тоже сказала. надо да. запустить себе эту мысль в голову. Я думаю, что вы сможете с вашими детьми разве что о таком Покупка да. квартиры нереально на, на мой взгляд. Я не знаю, что Почему? Я же сказала, <свистов> <ваши свистов> что и вроде бы как а можно без... Вот, <свистов> очень я жила в гражданском браке, и пока мы жили в гражданском браке, мы не смогли <свистов> приобрести ту квартиру, что я хотела. Но когда я осталась одна с тремя детьми, я мечтала и о микроволновке, о, о поменять стенку в комнате у мамы из себя, поменять стиральную машинку. Я это сделала все в течение года. Почему? Я, да, да. я вам приведу такой еще пример. Когда-то я получал довольно хорошую зарплату. Я работал на нелюбимой работе, но получал довольно хорошую зарплату. Она была в несколько раз выше, чем на данный момент. И тем не менее, к концу года, к концу месяца, у меня осталось ничего. Запомните такой еще один очень важный образ. Если к концу недели, к концу месяца, или к концу года вы ничего не сохранили, вы со своей жизнью, да, со своими целями и планами сделали вот так. -ш -ш. Стоп. Два года назад, когда я начал интересоваться этими вещами, да, я вам говорю, что мой доход сократился в трое. А на тот момент у меня был мобильный телефон, и на сегодняшний день уже гораздо больше всего, да. Я зарабатываю меньше. Как это? А все дело в управлении финансовым, потому что когда есть маленькие деньги, да, небольшие доходы, это маленькие проблемы. Чем больше денег у людей, это большие проблемы. Моя жена работает в компании, в, которых, в которой люди получают неплохие деньги, 30, 40, 50 тысяч гривен. Вы думаете, у них нет проблем? Есть проблемы. Люди точно так не умеют ими управляться и не получают бешеные стресс и люди рано уходят из жизни потому что не умеют ими управлять ну, вот мы сейчас с вами говорим о том чтобы научиться управлять и впускать в свою жизнь возможности новые и использовать ее. по кризису закончили тест драйв можно ли пройти тест драйв а, ну когда мы хотим купить микроволновку мы можем ее использовать да там даже в этих супермаркетах есть проверка, работает ли mm вещь. -hmm. Да, и как она работает. Телевизор и так далее. Mm -hmm. Машину можно пройти, ты знаешь. Поставили себе глобальную цель, через 10 лет купить автомобиль который позволит по расходам, иметь его. Можно пройти в салон и бесплатно пройти тест-драйв. А когда вы уже в ней посидели, вы уже почувствовали, как она пахнет, так, вам легче будет визуализировать и притянуть эту машину в свою жизнь. Легче. Тест-драйв на новую квартиру можно пройти? Просто набрать в интернете «хочу купить квартиру» и попросить, чтобы вам показали. Может быть, что у вас нету сейчас, да? Но если вы не пройдете, вы посмотрите, влюбитесь в нее, то вы же найдете возможности. Смотрите, я приведу вам простой пример. Когда-то лет 8 назад я был на одном семинаре, где выступали миллионеры. Люди, у которых были серьезные деньги. Выступала женщина, которая была лет 45, она говорит, ну, когда мы были студентами с мужем, мы жили в комнате, у нас вот так вот шкафом была перегорожена кухня под вот комнатой. И мы жили на матрасах. И она говорит, нам да, ничего не нужно было. Мы были счастливы. Почему? Потому что хорошее брак лучше. Если вы не желаете лучшего, да, то где оно возьмется? Мы сейчас говорим о том, чтобы попросить того Вселенной пожелать лучшего. Итак, о чем вас Если Тест-драйв на мужа можно пройти? Да все можно пройти, тест правда? Далее. 10-15% дешевле если покупать выставочные. Ну, например, э, ну, кто сейчас не мечтает о каком-нибудь мобильном телефоне, который там, э, скажите, вот побольше экранчик. Ну, бы, Какую-то игрушку, да, а их посмотреть любимый, правда? А рецептчик а там снять какое-то видео с детьми, правда, фотки. Потому что, э, знаете, как 10-15 лет прошло, а детям нечего показать, потому что не было фотоаппарата, не было видеокамеры. Мечтаете, да? Mm -hmm. А как посмотришь сами кто за голову хватаешь? А если есть есть выставочный Вот шикарно. А еще хочу еще что-то. У кого-то нету. А как вы хотите, что делает, фотоаппарат. Прекрасно. Шаг. Вот поэтому я сейчас и говорю, смотрите, есть выставочный аппарат. Он просто бубно витрин. А стоит процентов на 20 дышать. Скажите, вам сильно принципиально, что на нем царапин? А для бюджета это реальная экономия? 15-20%? Да, Поэтому нужно больше. Можно до 50%. до 50%. А если, например, использовать те же аукционы, там, где рейтинг продавцов довольно высокий, они продают какую-то дружную вещь и при этом еще и гарантию дают. Можно использовать? 50%. Даже больше. В интернете. Аукционов. Купить какую вещь вы хотите на аукцион. Вам будет достать кучу вариантов. Итак, подрезумируем, что мы сегодня с вами прошли. Мы сегодня с вами разобрались с тем, как научиться все-таки из своего в, свое, в своем, доходе находить дополнительные возможности, чтобы сохранять. То есть 10% может хирургически сохранять как да? Поэтому самый первый навык, который мы вырабатываем, это сохраняем хотя бы 10%. После того, как научились сохранять, что делаем? Планируем бюджет и выполняем его на 100%. Помните, я говорил, колонка расход, колонка доход и бюджет. Что такое бюджет? Когда я начал вести доход расходов, я лет 8, 7 лет, 7 лет я просто писал табличку. И я знал статистику. Нет, это, это не это, называется это управление финансами. Это просто контроль. То есть, вы видите, мы, при этом вы ничего не меняете. Управление финансами, когда вы влияете на это. Да, вот, вот только два года назад я добавил колонку в бюджет. То есть, на какую статью расхода я готов, и мне нужно не выходить за, это, за экран. Если есть на развлечение, например, 300 гривен, в месяц, да, пойти в кино, пойти там, в торговый центр, то я не выхожу за это. Если уже к концу третьей недели этот бюджет исчерпан, то это значит, что мы не вытягиваем из другой статьи, а просто прикрываем, прикручиваем и ждем следующего месяца. Ну, вот это называется бюджетирование. Поэтому научились сохранять. Научились. Следующий пункт – это выполняем бюджет на 100%. Да? Обучаемся тому, чтобы деньги работали на нас. Далее оптимизируем расходы. То, о чем я говорил. Да? Используем скидки, аукционы, выставочные и так далее. То есть все те возможности, которые дают нам меньше трат, да, и больше сохранения из нашего дохода. Итак, сегодня мы с вами коснулись только некоторых рекомендаций. Давай я хочу с вами поделиться тем, через что прошел сам и то, чего я вам искренне желаю, чтобы вы взяли под контроль свой формат чтобы вы его использовали, а не он использовал вас. Я искренне верю в то, что у вас это получится. А вы, самое главное, впустите в себя эту мысль, что вы с деньгами, что деньги к вам идут со всех сторон, и вы, несмотря ни на что, успешны, здоровы и богатыми. Спасибо.